Ом Ти и и пром найголовніше, підпишіться і не пропускайте нові видео. обов'язково пишіть коментарі и делитесь с друзьями. Ми сильні, коли об'єднані. Ну, вообще в чувство придите в мире, что происходит. Обращает на себя внимание заявление американской администрации и правительства Германии о планах размещения с 2026 года на территории ФРГ американских комплексах высокоточного ракетного оружия большой дальности в зоне его досягаемости окажутся важные российские объекты государственного и военного управления. Наши административно-промышленные центры и оборонная инфраструктура. А полетное время к целям на нашей территории таких ракет, которые в перспективе могут быть оснащены и ядерными боеголовками, составит порядка 10 минут. При этом ранее в ходе учения США уже отработали переброску ракетных комплексов «Дарк Тефон» со своей территории в Данию и на Филиппины. Такая ситуация напоминает события времен Холодной войны, связанные с размещением в Европе американских першингов ракет средней дальности. В случае реализации Соединенными Штатами Америки подобных планов будем считать себя свободными от ранее взятого на себя одностороннего моратория на развертывание ударных средств средней и меньшей дальности, включая повышение возможностей береговых войск нашего военно-морского флота. Сегодня разработка ряда таких систем находится у нас на завершающей стадии. Будем принимать зеркальные меры по их развертыванию с учетом действий США и их сателлитов в Европе и в других регионах мира. ОМТВЮЕЙ про головне. И об этом тоже нужно говорить. Так, Нью-Йорк Таймс сообщает сенсационную новость по инициативе министра обороны РФ Андрея, Андрея Белусова. Состоялся телефонный разговор с его американским коллегой Ллойдом Остином. Разговор состоялся еще 12 июля. Всего с момента начала полномасштабного вторжения России в РФ, это РФ в Украину, это уже пятый телефонный разговор. Но все предыдущие происходили, как правило, по инициативе американской стороны. Этот произошел по инициативе российской. Редкий случай. Белоусов, как пишет об этом New York Times, сообщил Остину, что Россия располагает данными о подготовке Украиной некой секретной, сверхсекретной операции которая будет проводиться с согласия и с ведома Пентагона. Эта новость оказалась настолько важной, что Вашингтон после этого сконтактировал, очевидно, с какими-то представителями украинских, украинской стороны. Это, правда, не подтверждено, прямого подтверждения этого телефона разговора нет, это допускают журналисты, но Ллойд Досин заявил, что они были не в курсе именно той операции, о которой говорил Андрей Белусов. Что за операцию готовили? источники в Пентагоне, американским журналистам Нью-Йорк Таймс так и не сообщили, то есть никаких намеков на то, о чем идет речь, непонятно. То есть это должна была быть операция спецслужб, операция сил обороны, операция СБУ, ГУРа, непонятно, никаких намеков на, на это в телефонном разговоре не содержится, но речь идет о том, что это было настолько сверхважно, как об этом пишет издание Нью-Йорк Таймс, что эта новость крайне взволновала Ллойда Остина, также американские журналисты пишут о том, что украинская сторона неоднократно ранее проводила подобные операции, не ставя американскую сторону в известность. В качестве подобных примеров приводится удар по российской военной базе в Крыму, уничтожение керченского моста и дрон, атаки дронов в середине в территории Российской Федерации. Тем не менее. Это телефонный разговор, о нем просочились только очень обрывочные сведения. В частности, Министерство обороны РФ сообщило о том, что был проведен такой разговор с целью деэскалации ситуации. А Пентагон заявил через своего спикера Сабрину Синг о том, что в течение разговора министр обороны э, сделал отдельный акцент на важности поддержания линий связи на фоне продолжающегося российского вторжения в Украину. Еще раз повторю, это было настолько сверхважно, что... Ллойд Остин пытался проверить эту информацию, но, опять же, еще раз повторю, прямого подтверждения нет. О чем идет речь, какая это должна была сверхважная операция, пока мы не знаем, но, судя по утечке, которая уже произошла, очевидно, будет новая порция информации, появится в средствах массовой информации, возможно, это будет не Нью-Йорк Таймс, какие-то другие издания, но то, что Пентагон намеренно слил, а тут сомнений нет, эту информацию в Нью-Йорк Таймс, говорит о важности, важности этого контакта, тем более, что um в американской прессе отношение к Андрею Белусову более благосклонное, чем к его предшественнику Сергею Шойгу. Шойгу считали таким дуболомом, ну, таким урфином джусом, условно говоря, деревянным солдатом Путина, который просто занимался тем, что он греб лопатой деньги, что, в принципе, соответствовало здесь действительности, занимался и коррупцией, но не сомневался перед выполнением любых поручений, в том числе шел на прямые военные преступления. Поэтому контакты с ним, если и происходили, они были строго лимитированы Чисто дипломатическим протоколом, вот к белорусову отношение иное. То есть его считают технократом, считают экономистом, человеком, не имеющим никакого отношения к военному ведомству. И поэтому. Судя, скажем так, по публикациям западных СМИ, речь не, не идет не столько об уровне более высокого доверия, но просто от него не ожидают а, таких дуболовных решений, которые принимал его предшественник. Соответственно, его воспринимают чуть, я бы сказал так, на одну ступень лучше, чем Шойгу. Пан Дмитрий, вот а тут ключевое запитание. Чи відчуваєте ви, що зараз президент Зеленський намагається до президентских виборів США провести другий саммит миру за участі Російської Федерации? Рації, ну і вийти на мирний трек переговорів. І всі ці останні події, ключові заяви Єрмака, Колеби та Зеленського, свідчать про це. Я, чесно кажучи, жодного разу не чув якоїсь підтвердженої підтвердженого на з боку Росії наміру брати участь в цих перемовинах. Мені здається, що зараз всі тримають паузу, ключові гравці до виборів сполучених Штатах, тому що. В першу чергу від них залежить майбутнє цього перемовного переговорного процесу, а вірити, що Китай зараз справді зацікавлений в тому, щоб якось рішуче втручатися в переговорний процес, теж немає підстав. піста. Мало того, що вони зараз отримують, отримують по рекордно низьких цінах російську нафту, російський газ там ще інші підписані були за останні там. Період вигідний дуже для Китаю контракти. Той ща той, той факт, що Росія втрачає західні ринки, він грає на руку Китаю. Вони нещодавно повідомили, що там величезна, і там будується якийсь новий чи шляху, чи трубопровід від байкалу до. Китаю І мало того, що там Китай вже отримує величезні там запаси деревини. Там майже я не знаю, третина всієї Сибіру сьогодні віддана на відкуп Китаю. Сьогодні Китай став головним гравцем на вироб... на світовому ринку. Вироб... виробництва меблів саме за рахунок дешевої деревини російської, яку вони отримують. Багато там інших чинників оця якраз цікавить їх дуже вода з байкалу, яку вони не можуть постачати знов ж таки на світовий ринок. Тобто сьогодні Китай не немає серйозних підстав. Я не зовсім розумію, які в нас можуть бути козирі сьогодні на руках, що ми можемо пообіцяти Китаю для того, щоб зацікавити саме китайську сторону в активній участі. В цьому перегомовному процесі ну в мене великі сумніви. Я сподіваюся, що все ж таки якісь там озирні карти були в рукавах у пана Кулеби. Він почав <кій> нарешті носити костюми, хоч на ознаку поваги, да, до а, своїх китайських візові, тому що як відомо, як ми пам'ятаємо, в Сполучених Штатах вони приходили в цих якихось там спортивних костюмах з. В цих кросівках без шкарпеток та да? ну до китайців в них більше поваги бачите, Вони хоч почали одягати кроватки і костюми. Так що ну будемо сподіватися, що в рукавах цього костюму були якісь приховані тузи, які може викласти на стіл наш перший найдосвідченіший наш дипломат. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.